Друзья, всем привет! Мегаполис 23, находимся на Персиковых садах. Видите вот этот красавец за мной? Вот этот. Все, целиком, полностью, с обстановкой, с мебелью, с бассейном, с бытовой техникой, с бойлерной, со всей химией. Все это продается. 2 парка места, 5 спален, шикарная терраса. Все для вас. Со 2-го этажа, с любого окна, фактически с любого окна, кроме одного, видно море. Все подробности скоро появятся на канале. Внимательно следим за происходящим. Пока!